Приветствую вас! Сегодня мы разберем кашель, который длится более 3-4 недель. Частый запрос сейчас ребенок кашляет по ночам, закашливается. Днем как бы все нормально. Причиной данного кашля является слизь, которая стекает по задней стенке гортани. Когда ребенок ложится в горизонтальное положение, начинает раздражать гортань и, соответственно, появляется кашель. Закапайте сосудосуживающие капельки в нос, промойте его солевым раствором, и будет вам счастье. Вторая причина – это то, что родители, леча кашель, продолжают давать отхаркивающие средства, которые стимулируют выработку слизи и, соответственно, стимулируют кашель. Поэтому, пожалуйста, отхаркивающие средства, если вы их даете, будьте очень внимательны. Всем хорошего дня!